Здравствуйте, дорогие телезрители. Программа «Актуальное интервью». И сегодня веду его я, журналист Дмитрий Аргунов. Завершается контрактация объектов по региональным автомобильным дорогам, которые включены в национальный проект «Безопасные качественные автомобильные дороги», сокращенно ПКАД. На сегодня заключены 24 контракта по 24, соответственно, объектам. Об этом и не только у нас транспортная сфера выходит в связи с погодными условиями, с климатическими особенностями вообще региона на первый план. И сегодня мы поговорим с министром транспорта и дорожного хозяйства республики Владимиром Сивцевым. Здравствуйте, Владимир Михайлович. Здравствуйте, Дмитрий. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Ну, у нас ситуация такая, что мы получаем информацию, что у вас завершается очень такая судьбоносная командировка в Москву. Давайте по его итогам, какие решения приняты на федеральном уровне, давайте послушаем. Да, по итогам поездки в Москву мы, безусловно, в первую очередь ставили вопросы субсидирования авиаперевозок для всех категорий дальневосточников, которые здесь прописаны. Напомню, поручение президента до конца не выполнено. Хотелось бы здесь отметить, что да, Республика Саха-Якутия получила дополнительные субсидии, и авиакомпании «Якутия» и «Алроса» будут выполнять субсидированные авиаперевозки с городов Нерюнгри и Мирный. Но по Якутску, значит, мы встречались с Министерством транспорта, в том числе в составе с депутатами Государственной Думы Галиной Никитиной Данчиковой, и, соответственно, ставили эти вопросы. И, как вы знаете, вот на последнем совещании по развитию Дальнего Востока президент страны Владимир Владимирович Путин дал поручение дополнительно рассмотреть, все ли меры приняты на федеральном уровне для обеспечения транспортной доступности жителей Дальнего Востока. Напомню, это дополнительные средства к уже имеющимся субсидиям для льготных категорий граждан. Это граждане до 23 лет и люди пенсионного возраста, многодетные семьи. Сейчас речь идет о всех категориях дальневосточников. Уверен, что в апреле месяце соответствующие решения будут приняты. Но при этом продолжается реконструкция двух крупнейших аэропортов города Якутска и Нерюнгри. Как это отразится на стоимости и прежде всего на пассажиропотоке? Будут ли приняты какие-то меры, чтобы передвижение пассажиров было комфортным? Да, совершенно верно. На сегодняшний день аэропорт Нерюнгри находится в стадии реконструкции. По плану, значит, ремонтные работы на взлетно-посадочной полосе аэропорта Нерюнгри планировались провестись с июля 2021 по октябрь 2022 года. Но вот на совещании в Росавиации, в Минтрансе принято решение, протокольное решение Министерством транспорта России о том, что вместо 1,5 лет, значит, все работы будут выполнены за 4 месяца текущего года. То есть с июля по октябрь аэропорт города Нерюнгри будет закрыт, но только лишь для того, чтобы завершить все работы по взлетно-посадочной полосе. В этой связи для обеспечения транспортной доступности жителей Нерюнгринского района и близлежащих районов нами просчитан сейчас пассажиропотоки, плюс проработана схема, значит, с железными дорогами Якутии. Мы предполагаем, что поток пассажиров будет разделен между двумя городами, Благовещенск и Якутск, и, соответственно, с удобным расписанием вылета, значит, вечернего, послеобеденного вылета из города Якутска до центральных городов. Что касается аэропорта города Якутска, то аэропорт города Якутска не закрывается. Будет действовать короткая полоса, в связи с которой не все типы самолетов смогут осуществлять здесь полеты. Но хотел бы отметить, что сегодня мы
буквально там, в ближайшие неделю-две отработаем полностью план полетов со всеми авиакомпаниями и с заинтересованными авиакомпаниями и аэропортом Якутск, и, соответственно, для того, чтобы обеспечить полностью весь пассажиропоток. И хотелось бы здесь отметить, что авиакомпания «Якутия» планирует выполнять прямые рейсы Якутск-Москва. Остальные компании заявляют, авиакомпания S7, авиакомпания «Алроса», возможно, это будут и уральские авиалинии, и авиакомпания «Аврора», они заявляют о том, что они будут делать осуществлять рейсы с посадкой в городах Новосибирск, Красноярск, Хабаровск, соответственно. Вот. По стоимости билетов, да, стоимости авиабилетов, напомню, что у авиакомпании «Якутия» тарифная сетка не менялась. Значит, если к нам поступают обращения, вопросы, что очень дорогие билеты, но хотелось бы сказать, что наверняка у сторонних авиакомпаний у нас с учетом пересадки в других городах, да, действительно, стоимость билетов там доходит до и 50 тысяч, то хотел бы сказать, что минимальный тариф на летний период у авиакомпании «Якутия» исходит из стоимости 26 тысяч рублей. И, безусловно, вот 25 марта была открыта продажа, пока не на все направления, пока в ограниченном количестве, еще дополнительно будет осуществляться продажа. И, безусловно, эти билеты имели высокий спрос, и минимальные тарифы были распроданы практически моментально. Есть информация, что на арктическое направление заходит частная компания, кроме государственной компании. Да? Это вообще первый опыт вовлечения частной компании в Северный завоз? Здесь хотелось бы отметить, да, вот в рамках изменения федерального законодательства и привлечения инвестиций и развития вообще в целом арктической зоны Российской Федерации, у нас в республике заявлен новый резидент территории опережающего развития, так называемая многофункциональная компания «Лидер», которая планирует заниматься грузоперевозками из и в Булунский район и близлежащие районы. Значит, компания планирует осуществлять грузоперевозки вертолетами Ми-8Т и самолетами «Цесна», но пока зарегистрирована как резидент, но пока не зарегистрирована в Росавиации как перевозчик. Но, безусловно, мы приветствуем значит, частную малую авиацию для перевозок, особенно в нашей арктической зоне. У нас таких несколько перевозчиков, но вот недавно проводил круглый стол, мы обсуждали актуальные вопросы, которые стоят перед частными перевозчиками, и мы выработали там резолюцию, и, соответственно, по которой будем работать. Там в основном нам необходимо преодолеть вопросы административно-правового регулирования в первую очередь. Вот. А так, в целом, малая авиация готова по их заявлениям осуществлять такие полеты. Спасибо. Владимир Михайлович, все были встревожены сложившейся ситуацией, в частности, транспортного обеспечения Алекминского. Да? В связи с значимостью района, какие решения там приняты? Да, был общественный резонанс по поводу того, что застряли на автозимнике машины перед самым Новым годом. Лично выезжал по этому зимнику, посмотрели планируемые ремонтные работы, запланировали дополнительные работы по содержанию и эксплуатации этого автозимника и какие-то обходные пути. Провели там выездную коллегию. Да, действительно, на период реконструкции аэропорта Алекминск в течение всего года аэропорт функционировать не будет, но для приема самолетов. Но на уровне правительства мы дополнительно приняли решение и о субсидировании авиаперевозок, и авиакомпания «Полярные авиалинии» осуществляет сейчас достаточно комфортный авиаперелеты в течение 2,5 часов на Ми-8 МТВ стоимостью 12 тысяч рублей. Частота в период межсезонья будет
увеличена. На период летнего сезона мы дополнительно предусматриваем увеличение, значит, речного скоростного флота. Также будем дополнительно субсидировать. Для этих целей по льготному лизингу по линии Минпромторга мы закупаем новые суда на подводных крыльях типа «Валдай». Напомню, скоростной пассажирский флот не обновлялся уже порядка 30 лет. И на маршрутах Алекминск-Ленск, Алекминск-Якутск будут дополнительные суда выставлены. И то, с чего начинали, да, на каких дорогах региона будут развернуты основные работы по нацпроекту ПКАТ? В целом на национальный проект у нас предусмотрено, направляется ориентировочно 5 миллиардов рублей. На сегодняшний день работы запланированы на основных республиканских дорогах Анабар, Яна, Мирю, Амгау, Мнас, Нам. Все 24 объекта по региональным дорогам законтрактованы. Будет отремонтировано порядка 264 километров. Что касается города Якутска. По городу Якутску здесь будут проведены работы отремонтированы, значит, 48 километров дорог. Это в 2 раза больше, чем в прошлом году. В среднем где-то будет порядка 30 объектов. Ну, объекты в основном находятся в пригородах, но хотелось бы обратить внимание жителей, что на главной артерии города Якутска, на проспекте Ленина, также начнутся работы. В рамках подготовки к столетию мы планируем вот на участке от Лорпа до Кулаковского провести уже подготовительные работы. Это, возможно, вызовет какие-то небольшие неудобства. Хотелось бы, чтобы граждане отнеслись с пониманием, горожане приняли это с пониманием, ведь в скором времени проспект Ленина примет совсем другой вид. Что хотелось бы еще дополнительно отметить, что вот по результатам командировки в Москву у нас дополнительно предоставлены федеральные средства, более 560 миллионов рублей для строительства крупных мостовых переходов. И мы с прошлого года начали ремонт моста через речку Аллахюнь. В этом году начинаем строительство моста через реку Нюя в Ленском районе и через речку Менкюле по автодороге Яна. Владимир Михайлович, ну, у нас скоро уже очень закроются ледовые переправы. В этом направлении по части налаживания паромных переправ и так далее, какая работа ведется? Значит, грузоподъемность на автозимниках уже с 1 апреля будет снижаться. На зимнике Даркалах, Нижний Бестях движение закроется с 15 апреля. Напомню, мы продолжаем работу по благоустройству паромных переправ, и уже на сегодняшний день активно ведутся работы по отсыпке и благоустройству территории причала для создания накопителя со стороны Нижнего Бестях. И мы планируем в эту навигацию также в тестовом режиме уже в Нижнем Бестяхе запустить такой же накопитель, как у нас со стороны Якутска имеется. Спасибо, Владимир Михайлович. Еще раз, вопросы транспортного обеспечения республики остаются одним из самых востребованных нашими зрителями. Программа «Актуальное интервью». Увидимся.